Самом деле военные кругом ходят так что чувствуешь себя в безопасности дышишь свежим воздухом рядом классная молодежь интересная креативная поэтому все здорово да осталось только получать новые знания которые нам обещали посмотрим так глядишь начнешь записывать свой влог мы рассказали о концерте, вечером, а я про здоровое питание подскажу. Кто-то узнал новенькое. Ой, это да вообще Там, все новенькое? Я уже вообще про это забыла, господи, 5 я лет... буду предохраняться. Пять лет в браке, слава богу. Что это было? слышится мастер-класс от Вагина Андрея, если не ошибаюсь. сейчас ты хоть что-нибудь интересного Я-то наконец-то что-то толкуешь. Ты уже тебя найдешь? Мне понравилось, мне понравилось, как ты рассказывал про развитие в интернете, как сказать, о проекте, о сообществе. на зону, вообще-то сюда можно идти. Да. <laughs> сейчас. Нам сейчас там дадут, потом в люлей. Напоминаю, что мы находимся на территории воинской части, и наша гостиница находится там же. <laughs> мы сейчас немного отошли, пока все сидят на площадках, где приходит мастер-класс. Мы просто <laughs> гулять по воинской части, что чревато залетом. тому, что вам понадобится в жизни. Остальное все просто сидеть и учите. Но той паре, которая вам не нужна, вы вообще не вникайте и не слушайте преподавателя. Ну, делайте умное лицо, смотрите на него, а занимайтесь своим делом. То есть для этого определитесь, что вы, кто вы, что вы хотите, что вы хотите. Не тратьте пять лет в институте на всякую дурь. Не тратьте это время. Другого времени у вас не будет просто. Тратьте это время в развитии того, кем вы хотите стать. Какой вот, этой профессии до центра земли будет. Тем более позволяет интернет служить включил вот, и, и если английский язык знаешь, любой университет мира. Слушай, любую лекцию. Ну для этого надо будет считать книгу Если нет хода, будет дворником. Я сейчас слышу, что в Англии нет смысла. А общаясь с ними, то есть пытаясь им донести что-то, что в армию нужно идти, они не слышат. Как бы вы проэгитировали, что в армию нужно ходить? Понимаешь, у меня задается вопрос такой, какой-то, правда. какой, прям, какой меня хочется услышать. Да зачем, да, нахрен, это вам нужно. Да, армия, там, вот. Понимаешь, смысл здесь очень прост. Первый. Как говорят, которые не готов бояться. Он считает, что бронирует тем, что да ладно, батаре, нафиг, туда, да, я тут. На самом деле он сыт. Обыкновенно сыт. Пойти туда и отслужить этот город. И кому этот цикло в жизни нужно? Жене, которая спрашивает, а что ты вам Да ты знаешь, он больной. Как родину надо так не любить, как ее надо ненавидеть, чтобы не пойти, не подготовить себя к защите Родины? Армия для чего нужна? Для того, чтобы человек в случае необходимости мог сразу стать строй и защищать свою родину, свою мать, отца, жену, детей. Так прибыли на спортивную площадку для проведения спортивных игр по волейболу. Пока команда собирается, мы разминаемся, скоро начнется игра. Поехали. Ну один раз, Вот Кого? Общества? Общество. Такой, мой старт. А, все понятно. Приятно да. <с> познакомиться. Сегодня был насыщенный день, столько много интересных лекций, мне очень понравилось. О, <связываем> нам тоже понравилось. <связываем> Мы из Казахстана. О. и потом вы будете должны после ответа на всех вопросов показать на этой карте то место, где все происходит. <рес shimmering> uh -huh. Все просто. Все? 3.15 старт? Да. Да, все? Ну что, куда вообще? Это да. Пошла жара. А? Пошла жара, Это заболевание раньше называли священный огонь или персидский огонь. Кстати, до 1935 года Персия называлась именно это государство. Ответьте какое? Слушайте, а название государства. Персия. Название, а, да. название государства, значит, у нас Персия. Персия, как она, Персия. Как она называется? Чума, лихорадка, что за чума? Персийский огонь. Это заболевание раньше называли священным огнем или персийским ну, огнем. Ну понятно, это горели, наверное, там заживали. Персия, Персия называлось именно это государство. Ответьте, какое? Спарта. Огонь. А, Все. Завалились на первом вопросе. Что-то вообще не может быть. Ну, Помощь зала можно? Такие варианты. Что раньше болели? Это чума. Чума, лихорадка там какая-то. спасибо. Спасибо. Так, зеркально перевернутое название сибирской язвы. Сибирская язва, язва, ва, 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 Би. Вот я. Напишите на листочке сибирская язва. Я. Вот. С. Язва. Би. Сибирская язва. Язва. Вот все. Че, это было? Что это было? Че это было изи просто. Столовая. Нет, нет. Почти собрали карту. Нет, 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 тут еще какая-то фигня Это вот так скорее всего. Подожди, подожди, подожди. Подожди. Тут целая. Присаживаемся за круглый стол В общем, слушайте, это загадка Это загадка Шерлока Холмса читали? Ну, нет Смотрели Вот, название, название рассказов сейчас вам очень помогут Ну, а -а -а. так, ну слуху, а -а -а. который есть вот. а -а -а. Слушайте Симптомы могут, могут возникать, развиваться молниеносно Остро, подостро, в среднем 3-4 дня Возможно попадение вируса в организм через дыхательные пути Или желудочно-кишечный тракт Сейчас самое важное но наиболее характерно попадание через поврежденную кожу. При этом появляется он. Это все название рассказа на слушающего. Но наиболее характерно попадание через поврежденную кожу. Плюс попадание вороди через поврежденную кожу. При этом появляется он, похожий на вот этот минерал. Внешне. Внешне. Вот. Синоним. Синоним. Крышки. Ашога. Еще. Подинающие. Вот. Еще. Еще. Минералки были горячие? Нет. Да. Вот он похож? Гной. Нажали одно и то же. Гной. Нарыв. Камушка. камушек. Я так и знал. Просто не хотел Что? говорить. А, <сути> а Корунку. <сути> <сути> Я такого <сути> слова впервые-то услышал. карбонку, вот и медицинское название опухоли. Господи, ты Тень, чё... Ты знал и не сказал? Ну, я просто в этом комнате в санаторне, в институте и живу. Давай, Было поздно. Жаль. Зато я узнал новое слово. Сейчас я работаю. Давайте сочетаем. Начиная с 18 сентября 2001 года, два сенатора Демократической партии США и несколько офисов СМИ получили их. В результате погибли 5 человек, и 17 заразились. Что они получили? Сибирскую язву, Ну это правильно. Нет, это часть ответа. Первую... Это вторая часть ответа, так скажем. Первую часть. Скажи мне, что что они получили? Почту, письмо. Правильно. Как это всё в письмах? Пошли. Ты готовила заранее? Она, мне кажется, не знаю, у нас друг друга Что? Москва. Угадали? Да. Я же сказал. Мы просто символично собирали карту московского метро. Я угадал последнее задание, это Москва. Мы... Карта Московского метро. Мы даем над последним заданием, это карта Московского метро. Мы должны узнать, где будет террорист строил уже да? Нам ничего не приходит в голову. Все равно. Вы видите перед собой схему метро. Я думаю, вы поняли, что это города Москва. Теперь вы с помощью тех бумаг, которые я дал, вы должны догадаться, какая станция, какой, не подождите, какая станция, вы должны ее отметить и подбежать. Все. Время пошло. Что-то должно быть водное и, и... В итоге нам подсказали, что это станция Маяковского, ибо это его стиль. Там же круглый А, там уже, опять Итак, мы подводим итоги сегодняшнего дня, собрались на вечерней чайпите. Кто что скажет? Приятного аппетита, ребят. Я сегодня потанцевала. Мы выучили столько новых движений. Сделала позицию. Я не смогу сейчас показать, у меня чай в руках. Что еще я сегодня? Я сегодня стихи рассказывала. В общем, все только не журналистика занималась. Все круто, ребята. Мы еще спортом занялись даже. Это мы купили. Мы сегодня поиграли в волейбол. Мы заняли второе место. А на квесте мы как сыграли? Мама сыграла в квесте. Это будет таймер.